Saturn ST-WK7603 – это полуавтоматическая стиральная машина с вместительным баком и двумя режимами работы. Корпус выполнен из белого пластика с добавлением голубых элементов. Устройство обладает двумя отсеками, 60-литровым баком для стирки, рассчитанного на 6 кг белья, и центрифугой. Управление реализуется с помощью переключателей. Машинка стирает в двух режимах – нормальном и усиленном, при этом время работы устанавливается до 15 минут. Для удаления волос во время стирки служит специальный разборной фильтр. Для отжима вещей предназначена центрифуга со скоростью вращения 1300 оборотов в минуту и временем работы до 5 минут. После стирки вода откачивается встроенной помпой. Активаторная полуавтоматическая стиральная машина Saturn ST-WK7603 обладает всеми возможностями для быстрой и экономичной стирки.